Снять тебя? У тебя, как обычно, нет идей? Не. Друзья, мы наконец-таки опять снимаем что-то непонятно что, и я говорю в маленькую черную штучку. Друзья, есть такая идея, может быть, нам поснимать и пранк, допустим, и разговор какие-то с девочками. Ну, то есть такой сделать более интересный, насыщенный разными событиями ролик. Да? Разными событиями ролик, друзья. И охватить тех людей, которые любят разговоры с девочками, и тех, которые любят наши добрые пранки. И охватить еще жопы девчонок хотелось бы. И сиськи. И Конечно, сиськи. охватить. Они с такого штатива маленького снимают. Штатив. Маленький штатив. Твой будет мой маленький штатив. У меня огромный штатив, если что, ребята. А у Чё, Кости ребята, маленький. Зачем ты ребятам это рассказываешь? Ребятам какая разница, какого размера твой штатив? Ну, ребята интересуются Нет, давайте жизнью. сделаем так. Я скажу для 7% девушек, которые смотрят наш канал. У меня огромный штатив. А Артем обращается к 93% наших Мальчиков. зрителей, мальчиков. Мальчиков. И говорит им то же самое. Ребята, Мальчики, у меня огромный штатив. огромный штатив. Даже если вы будете писать, что я педик в комментариях. Я не педик. Я не педик. Я не педик. О, вон девчонки идут. Давай к ним подойдем. Давай, снимай меня. Вон видишь. Да не, вообще прикольный. Давай. Давай, да, снимай. Да, пойдем. А увидишь сейчас. Девчонки, привет, у нас опрос важный. Мы бьюти-блогеры. Чем нужно питаться, чтобы быть такими красивыми, скажите? Что вы кушаете, чтобы вот такая замечательная фигура была? Воздухом? Да. А это что у вас? Вино? Нет. Нет? А алкоголь можно употреблять, чтобы быть красивым? Как вы думаете? Чтобы распортоваться. Распортоваться? Ладно, на самом деле у нас был другой вопрос. На первом свидании можно заниматься любовью, как вы считаете? На первом свидании? Прямо на улице. Прямо на улице На можно? пустом. Классно. В 10 позициях. А вот сейчас у нас можно считать, что свидание? Нет. Нет. А что надо произойти, чтобы это было свиданием, как свидание вот уже? Надо как-то пригласить, В наверное. Тиндере познакомиться. В Тиндере? Не, ну вот мы знакомимся. Меня Артем зовут. Дай руку. Не, мы с вами в Тиндере познакомились. Вы в, Я не хочу Вы вас в трогать. Тиндере? Вы в Тиндере познакомились? Нет. А как вы познакомились? А у вас сейчас свидание? Да. Нет. То есть ты все-таки рассчитываешь на... А у вас был с девочками хоть раз такая штука? Бывало? Такие Потом мы ножнички? на всех ютубах. Да, как неловко. Лучше подумайте, прежде чем. Ну вы говорите Лучше правду. пойдем. Надо говорить Не, правду. лучше мы пойдем. свидания. Ладно, пока, девчонки. Протру свое очко. Свои оба очка протру. Привет! А ты мне понравился. И можно я с тобой познакомиться? Нет, нельзя. Почему? А вы нам мешаете. У тебя парень есть? Да. Я не симпатичный, что ли, или что? Ну, вы куда шли, туда идите. Ты меня не отвергаешь меня? Да. Девушки, не подскажете? Скажите. Постучите. Спасибо. Пойду и туда, да? Ну какое метро? Где? Вы можете туда. Вот там метро? А там? Вот. Мы идем к красавицам, спрашивайте тот же вопрос. На каком свидании можно заниматься сексом? Любовью. Сейчас мы подойдем. Девчонки, привет. У нас социальный вопрос. Вы такие красивые. Вы Что? тоже неплохо.
спасибо. Что нужно есть, чтобы быть такими красивыми, вот Ничего. худенькими? Ничего? Ничего не надо кушать, да. А вы что едите? Ничего, Тоже ничего? да. Мы вообще ничего не едим. Ну Вода хоть надо есть? ж питаться. Вода есть. Вон в реке есть, в Москве-реке. Ну ты достань, пожалуйста. Из Москвы-реки, она Ну да. грязненькая. Грязненькая? Ну, Да, отфильтруй будут её. эти всякие штуки. Отфильтруй. Есть песок, Отфильтровать? камни. Да. Я могу ее выпить, а мой организм ее Ты отфильтрует. подписываешь, да, и я выпью. Ну. Отличный выбор. Молодец. Такая догадливая. Как Да, тебя зовут? конечно. Никак. Никак. Это никак, я Артем. Мы создадим семью. Как назовем детей? Петр Первый, Петр Первый да, и Красный Октябрь. и Красный Октябрь. Да, А будет как двойня. назовем девочку? Девочка у нас не будет девочек. Не будет девочек, жопу правильно. девочек, да. В жопу девочек. Да. Скажи, а вот на каком свидании можно уже заниматься любовью? Свидание, я не хожу на свидание, я не занимаюсь сексом. Я любовью спросил, а не сексом. А любовью ты занимаешься? Нет. То есть ты ничего не ешь и любовью не занимаешься, на Да, свидание да. не ходишь. Да, Как я ты вообще проводишь агрессор. свое время? Агрессор? Да. Ого. пачку. А что у тебя за татухи? Можно их Не погладить? стоит, не надо. Я Не могу надо. даже вот так вот присесть, чтобы их не было видно. Извините, а метро... Метро! Да. Привет, а как метро? Нет, а... Не, можете постучать? Что делать? Да, спасибо. Спасибо. Девушки, а не знаете, а не подскажете? Что? Вам дать таблетку от горла? Что вам подсказать? Туда, метро, там, метро. Да? Да. И все. Ой, классно. Есть что-нибудь у тебя с собой? Ты вся в К мурашках. сожалению, нет, не надо ко мне Я прикасаться. тебя хотел... Дайте там рубашку. Спасибо, мне не холодно. Мурашки от тебя все. Да? Да. Ой-ой-ой. Классно. Какая у тебя эрогенная зона? Глаз. Глаз. Да, глаз. Шоколад. Нет, глаз просто. Можно Какой? даже оба. А что с ним надо делать, чтобы ты возбудилась? Не знаю, может быть, лизнуть его. Лизнуть? Да. А у тебя есть, может а у быть, тебя есть кошка или поковыряться, да. собачка? Есть? Нет, я не люблю животных. Нет. Они могли бы лизать твои глаза. Возможно, да. Хочешь, Да, я буду надо бы- твоей кошечкой? Надо будет заводить. А может быть, А вот вообще как ты к волосатым мужчинам? Вот там вот надо что, брить конечно или же, ухаживать. ухаживать? Ну, можно даже эпилировать. Эпилировать? Да. Мальчики, эпилируйте себя. Да. Везде. Это в смысле так вот отдирать когда? Ну да, конечно. Это же как-то ужасно Я совсем. общалась с такими, у которых все проэпилировано. Да, у меня есть знакомый, он... А как ты узнала об этом? традиционная ориентация. А. Он мне сам об этом А они так, нетрадиционная ориентация, они так знакомятся. Привет, у меня все проэпилировано. сказал. Нет, не Нет, не так. так? Ребята, а не подскажете? Не подскажете? Простите. Что писать? Сейчас. Парк Горького там? Да, парк Горького это прямо, и вы сразу под мостом проходите. А. Пойдем. Пойдем. Привет, извини. Привет, а не подскажешь, как... Как пройти? Пройти как... Можешь постучать?
Да, к метро. К метро. Нет, там же нет метро направо. Ну стоит, тут люди, как метро найти? Есть Кропоткинская, есть парк Кропоткинская. А Октябрьская? Да. Спасибо. Это вот херня такая мерзкая. Какой у тебя размер груди? Первый. Да не, у тебя классная Нет, грудь. первый размер груди. Хотела бы себе увеличить грудь? Да, в 30 лет я обязательно сделаю себе пластику. Это через сколько лет будет? Это через много лет. Через много лет. Да, но мне нужно, чтобы исполнилось 18, там еще... Что родители там, разрешили, да? Ну, не, родители разрешают. Да. Разрешат. Скажи, сколько нужно сантиметров для счастья? Сантиметров для счастья? Ну вот сникерс, мне кажется, сантиметров 20. Вот это вот мое счастье. М-м. Угу. Ты целиком его проглатываешь? Оль, ты можешь заглотить? Я не знаю, целиком сникерс. Мы бьюти-блогеры, у нас вопрос. Что нужно есть, чтобы быть такими красивыми и сексуальными, как вы, и худыми? Что вы едите? Какие продукты вы употребляете? Любые все. Любые? Ну, я не очень люблю фастфуд, потому что мне просто не очень нравится. Вот. А так, я думаю, что надо просто... А яйца вы едите? Да. А сосиски? Иногда, но мы не покупаем их обычно. Не покупаете? Да, мы едим много фруктов. Мы это кто? Я с мужем. Я с мужем, у вас муж? Классно. Да. Поздравляю вашего Конечно. мужа, вы замечательный. Конечно. Скажите, а вот у вас с мужем занятие любовью было на первом свидании или нет? Мы познакомились по объявлению. На Авито? Нет. Он продавал нет, «Газель»? Он ничего не продавал. шучу. На улице города висело объявление. Мне оно очень понравилось, и я уж сразу позвонила. В смысле, а что за объявление? Он там, его был портрет? Нет, там не было портрет, там было про то, что отвезу в любую точку Москвы бесплатно. Зачем? Красивую девушку? Нет, просто вообще. Просто? Я шла со своей подругой, и мы как-то так увидели. И я думаю, ну что, надо звонить, позвонила. И куда он отвез вас? Сюда, в парк Горького. Сюда? Ой, как замечательно. Прямо у нас это самое событие. Да. Ясно. Ну, поздравляю вашего мужа с такой замечательной женой. Больших вам красивых детей. Больших. Может, сначала не будут маленькие. Да пусть сразу большие, не маленькие, кричат же, там проблем много. Сразу большие. Не знаю, я была очень спокойна. Да? Да. Откуда вы знаете? Может быть, мама, Я знаю. может быть, Точно. шутит. Точно. Нет. Блин, а давай ее там вот споймаем, а? Привет, девчонки, а вы не подскажете, где... Простите, сейчас. Ой, поперхнулся. Как пройти к куда-нибудь к метро? Короче, прямо? Можете написать на телефоне. Не подскажу. Не подскажете? Не подскажете. Подскажете. В той стороне, да? Да, в той стороне. А метро? Метро. Да, тоже так. В той. А метро туда же? Да, хотите туда, хотите туда. Вот, а какая станция? А это... А Красная площадь. Там. Ну ладно, я пойду. Да. Привет, а вы не подскажете, как... Давайте. А как... Давай, пройти туда. Не, все нормально. Так, а ну-ка, очень много курения, внимание. Что делать? Куда? А вы откуда идете? Мы оттуда идем. Ну, что конкретно хотите знать? Мы очень торопимся. Куда? О, все понятно. Я так и знала. Пошли, ладно. Ты с нами хочешь познакомиться? Пошли с нами гулять.
Пойдем, куда вы идете? Положи мне руку на колено, там, где нервов самые истоки. Мы не одиноки во вселенной, просто мы вселенски одиноки. У любви такая масса нет-то, не поднимешь, сколько ни старайся. Видно, на земле мне жизни нет. Видно, мне только жизнь на Марсе. Мне вкололи космос прямо в вену. Экипажи ждут в небесных лодках. Положи мне руку на колено! Там, где стрелка, стрелка на колготке, мне не жаль. Ни потолка, ни стенки. Мне не жаль ни юга, ни востока. Мне не жаль... Мне немного жаль своей коленки. Что-то я там тоже забыла. Браво, браво. Похоже на современного Маяковского. Это Яблонская. А что вы делаете? У нас YouTube-канал, Ролики про очко. и мы снимаем такие всякие... Снимаем такие дурацкие видео на YouTube. Пранки и так далее. Не подскажете? Извините, не подскажете? Паркурка вот там? Да, все прямо. Прямо. Прямо налево, и там дорогу перейдете, и там увидите паркурку. Просто в путь напишите, где. А метро? Метро. Октябрьская? Метро. Метро тоже там. Вот там, наверх. Нет, Наверх? прямо. А, прям, да? Да. Спасибо. Спасибо за конфетку. Спасибо. Извините, а не подскажете? Да. Извините, мы торопимся. Что? Чик-чик. Друзья, ну вот такой вот получился у нас ролик. Мы немного экспериментировали с форматом, поставили разговоров, пранков. Скажите, нам интересно ваше мнение, понравилось вам это или нет. И предлагайте, может быть, нам надо что-то еще изменить. Может быть, Артема убрать наконец или меня. И взять кого-то других, молодых, свежих геев. Девушки, а можно вас на минуточку? Ну, на минуточку, подойдите, пожалуйста, ко мне. Смотрите, вот у нас на YouTube канал, и вы можете сказать, что подписывайтесь там на наш канал. Смотрите, друзья, вот такой был экспериментальный ролик, и вот, а можете немножко сюда? Смотрите, друзья, вот идут девушки, совершенно не знакомы, мы же с вами не знакомились, да? Нет, мы с вами не знакомились. Вышли оттуда, да, сейчас? Да. Из парка Горького, правильно? Мы вас не знаю я вас, да? Вот, ну все. И поэтому Оксана и Лена... подождите, я случайно сказал ваши имена. Скажите, подписывайтесь на канал Трубиш ТВ, вступайте в нашу группу ВКонтакте и смотрите наши экспериментальные ролики. Вы согласны? Мы согласны. Спасибо. Спасибо вам. Вы очень красивые, спасибо вам. Пойдем, вот, давай я хочу с девчонкой. Были разговоры с девушками, которые прекрасно исполнил Артем, и пранки, которые всегда прекрасно выполняю я. Девушка, а не подскажете, не скажете, вот, подписывайтесь на наш канал? Подписывайтесь на наш канал. Как можно быть такими недружелюбными? Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк. Пока!
Ребята, вот ссылка на мой канал, я там буду выкладывать всякие влоги и всякие классные шоу. У меня есть влог, как я гулял и случайно нашел гей-клуб. Реально случайно, и даже с Андреем Петровым там поболтал. Это парень, который себе ногти красит. Вот вам ссылка в описании, вот вам картинка. Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Мне нужна ваша поддержка. Спасибо, я вас люблю. Хватит здесь ездить. Здесь вам не парк, а вернее это парк. Ладно, подписывайтесь.